Привет! Сегодня будем вязать вот этот вот узор. Хочу предложить вам свою интерпретацию выполнения указанной модели высоких гольфов. Модель очень красивая, она очень теплая, очень удобная и сексуальная. Я думаю, что каждая женщина захочет связать такие гольфы своей взрослой дочери или, может быть, даже себе. Итак, набираем 28 петель. Так, 28 петель мы набрали. Обрезаем лишнюю нить. И приступаем к первому ряду. Две петли у нас кромочные. Две. Дальше вяжем 4 изнаночные, 4 лицевые, теперь 4 изнаночные, дальше 8 лицевых петель, четыре изнаночные, четыре лицевые, две петли кромочные делаем. Изнаночный ряд провязываем, как обычно, лицевые над лицевыми, изнаночные над изнаночными.
Сейчас у нас будет первый ряд нашего раппорта. Несмотря на то, что фактически это не первый ряд, мы вынуждены были провязать эти два ряда для того, чтобы не делать перевитие петель в самом начале, когда у нас только набраны петли. Итак, 2 кромочные, 4 лицевых, 4 изнаночных, 1 4 лицевые петли провязываем перевитыми петлями. Имеется в виду то, что вот эти 2 петли, которые вторые, мы поменяем местами. Называется перевитие 2 на 2 с уклоном вправо. Вот как это выглядит. Дальше у нас то же самое, перевитие 2 на 2, только уклон влево. Кому удобно, снимает петли на дополнительную спицу. А кто хочет, может делать так, как я. Я считаю, что так быстрее. Те новички, конечно, должны пользоваться чем-то, каким-то приспособлением, чтобы выполнить, потому что петли соскальзывают, расплетаются. А те, кто с некоторым опытом, вот что мы имеем. 8 петель, первые 4 петли, 2 на 2 перевитие вправо, 2 на 2 перевитие влево. Дальше вяжем 4 изнаночные, и 4 лицевые. Кромочные. Обратные ряды изнаночную, то есть сторону, я показывать не буду, поскольку утомительно это все. Все знают, что делать. Лицевые над лицевыми, изнаночные над изнаночными. Все очень просто. Самое главное в вязании — это желание вязать. А мастерство приходит со временем. Третий ряд. Выполняем третий ряд. Теперь вот эти петли, 4 лицевые петли, делаем косичку. Это опять перевитие 2 на 2 с уклоном вправо.
4 изнаночные. Провязываем 8 петель лицевыми. Девятый ряд. Девятый ряд мы провязываем, просто продолжаем узор. Никаких перевитий здесь у нас не будет в девятом ряду. Просто вяжем по рисунку. Лицевые вяжем лицевыми, изнаночные вяжем изнаночными. Четыре изнаночные. Делаем перевитие первой косички с уклоном вправо. Четыре лицевые вяжем. Четыре изнаночных. И эту большую косичку делаем то же самое. Перевитие. Первые петли, первые 4 петли, перевитие влево. То есть это значит, что вот эти петли перемещаем на спицы влево. Вот так. И одеваем. Провязываем лицевыми. Соответственно, делаем здесь. Эти 4 петли косички провязываем 2 на 2 с перевития с уклоном вправо. Конечно, если бы коса была не 2 на 2, то нужно было бы снимать на дополнительную спицу. А так еще пока нормально. Вяжем лицевыми. Четыре изнаночные. Делаем перевитие у этой косички с уклоном влево. Это значит, перемещаем петли на спице таким образом.
провязываем их лицевыми. Вот что у нас уже получается. Пятнадцатый ряд. Ряд, в котором мы будем делать перевитие косичек снова. В первую очередь эту косичку. Четыре лицевые. Четыре изнаночные. Теперь первые 4 петли делаем перевитие с уклоном вправо. Провязываем лицевыми. 4 лицевых из перевитых петель. Соответственно, вот эти 4 петли мы делаем перевитие с уклоном влево. Провязываем лицевыми петлями. Вот что у нас получается. 4 изнаночные дальше. И вот эту маленькую косичку перевития делаем влево. Четыре лицевых. С 39 ряда, сейчас у нас 39 ряд, раппорт узора повторяется с первого ряда. Сейчас провяжем еще ряд. Как раз косичка, переплетение с уклоном вправо. Четыре лицевых косички, 4 изнаночных,
8 лицевых. Опять 4 изнаночных. То есть мы сейчас вяжем по схеме первого ряда. Косичка с уклоном влево. Вот что у нас получилось. Еще, наверное, провяжем пару рядов, чтобы чтобы получилось как в первом ряду. Интересно посмотреть. Это уже, наверное, 41 ряд. Две кромочные. Так, продолжаем перевитие делать с уклоном вправо. Четыре лицевые. Четыре изнаночные. Делаем перевитие в этом месте.
Теперь, соответственно, в этом месте тоже перевитие с уклоном вправо. Одеваем петли на спицу и провязываем лицевыми. Вот что у нас получается. Ну и дальше уже косичка с перевитием влево. Четыре лицевых. И вот что у нас получилось. Замечательный, изысканный узор.